Я была как выжатый лимон. Все наложилось. Конец года, проблемы со здоровьем бабушки, погода. Провела 2 консультации по ютубу и пошла гулять. Цель была 10 000 шагов. Но она провалилась, потому что я зависла на съемке заката и радости волна. Я была так воодушевлена и наполнена любовью, что хочу вам сказать: путешествуйте. Неважно, соседний город у вас есть возможность уехать, соседний район или в другую область или страну. Путешествуйте в своих масштабах. Это даст вам смену обстановки и зарядит энергией. И главное, отложить телефон в сторону и наслаждаться происходящим. Неважно чем, как падает снежинка и тает в руке, или как колышется пальма. Важно наблюдать и наслаждаться. Мы с вами создаем мир, и у каждого он свой. А в каком мире вы живете?